В громадську приймальню народного депутата Андрія Білецького звернулись мешканці будинку за адресою вулиця Прирічна. 5. проблема відсутність освітлення і бруд у під'їздах. Розкажіть, в чому була суть вашої проблеми? Суть проблеми що не… включают вовремя свет. Ну, нету лампочек, нету в ЖЭКе лампочек, нету света. Люди, дети маленькие боятся заходить и выходить сложно. Пожилые люди есть, которые могут там испоткнуться и все. Как бы вот это в ЖЭКе одна договорка, нету лампочек, крутите, купите. Нет денег даже на лампочку. Даже на лампочку, да. да. Крутите, купите, что вам трудно, купите, крутите. Но если каждый раз мы будем вкручивать их, тоже ж как бы, есть же свои проблемы семейные и домашние. Вот. Проблема с светом, да? Проблема со светом, да. С чистотой иногда проблема в парадном, потому что. что не, не убирают. Убирают, но ну, очень периодически так. Редко, скажем так, очень редко. И... По праздникам, Ну да, или, или приходится <с просить, или когда вот они там в отпуск уходят, понятно, что передают смену и как бы моют все парадные все парадное. А так, конечно, очень сложно. Там с третьего по первой помоют, прометут и на этом остановились. Вот. Скажем так. Сейчас в каком состоянии дела? Ну, все, сейчас немножко лучше промели про парадное. Ну, сейчас чисто, мы можем зайти ну... посмотреть. До ну, третьего этажа точно да? чисто. Как выше, я <с не <с знаю, <с <с конечно, не подымалась. А что со светом? Со св... Есть у вас свет на этажах? На этажах света нету. Возле мусорных этих баков там, ну где выбрасывать мусор, света нету. Иной раз вечером выносишь мусор, ну, тоже неприятно, непонятно. Может ли оттуда мышка крыска выскочить, можно испугаться, как бы, понятно. а так, ну... хоть где-нибудь лампочки вкрутили? Сами вкрутили. Ну, сейчас вкрутили, вот на первом этаже вкрутили, потому что, как бы, там, где люди сами себе вкручивают наверху, то так плюс-минус через раз свет есть. Угу. То есть проблема да. решена, но скажем частично. Частично, да. Частично. частично. То есть здесь вкрутили, на первом этаже вкрутили, и на этом все закончилось. А здесь а возле, возле подъезда, да, свет? Ну здесь вот в у нас по парадном, когда парадном? заходишь, здесь сразу лампочка должна быть. Угу. Вот. Хорошо. А что по поводу уборки? Что вам с уборкой говорят? плохо. Плохо. В парадном плохо. Уборка плохо. Окна не мыли. Уже бог знает сколько лет. Вот. И, ну. Плохо, хорошего мало, скажем так. Ну, в любом случае, проблема немножко какие-то уже. Ну, немножко, но очень немножко. Ну, очень есть? немножко, да. Очень немножко. Хотелось бы больше, чтобы внимание уделяли. Потому что, конечно, когда там где-то какие-то не проплаты, они помнят, а когда надо убрать в парадном, они этого. А подместив да. лампочку. Да. Нарешті справа зрушилась з мертвої точки, але ще є над чим працювати. Тому помічники народного депутата Андрія Білецького триматимуть під контролем вирішення цієї проблеми.